Здравствуйте! Создать у себя дома уютную атмосферу, в которую хочется возвращаться снова и снова, можно разными способами. И сегодня я хочу рассказать об одном из самых стильных, а именно о настенном электрокамине Electrolux и FPW 1150 ULS. Эффект пламени в настенном электрокамине Electrolux и FPW 1150 ULS создает защищенная международным патентом технология Real Fire Perfect, которая помогает достигнуть максимально реалистичного эффекта пламени. А благодаря системе Real Sound отличить звук настоящего камина от электрокамина Electrolux практически невозможно. В комплект прибора входят два вида декоративного топлива, которые можно легко менять на ваше усмотрение. Классические дрова, которые окрашиваются вручную для достижения максимального сходства с настоящими, и решения в стиле хай-тек белые камни. Ультратонкий корпус имеет ширину 65 см, что позволяет настенному электрокамину Electrolux создавать уют даже в небольших по площади помещениях. Панорамная фронтальная панель легко создаст более объемный эффект пламени. При этом лицевая панель выполнена из ударопрочного закаленного стекла, которое в 6 раз прочнее обычного стекла. Стекло легко выдерживает удары малой и средней силы, но даже если стекло подвергнется сильному удару, то оно распадется на части, о которые невозможно пораниться. Настенный электрокамин Electrolux и FPW 1150 ULS имеет два режима мощности, которые помогут выбрать оптимальную скорость и интенсивность обогрева помещения. Управлять прибором можно как с панели управления на корпусе электрокамина, так и с помощью стильного и удобного пульта дистанционного управления. Вы можете выбрать максимально комфортную для вас яркость пламени и отрегулировать громкость звука потрескивания дров. Пользоваться настенным электрокамином Electrolux можно в любое время года. Вы можете легко отключить режим обогрева и наслаждаться приятным антуражем горящих дров в камине у себя дома. При этом потребление электроэнергии будет на очень низком уровне, всего лишь 4 Вт. Рекомендуемая высота установки настенного электрокамина Electrolux и FPW 1150 QLS от пола 120 см, минимальная 60 см. Прибор соответствует международным сертификатам безопасности и имеет 7 ступеней контроля качества, а уникальная двухлетняя гарантия поможет вам быть спокойным за исправную работу прибора и наслаждаться уютом,